Вот что у нас получится. В общем, да, вот так вот получилось. Мы сегодня будем делать зефирки в городе. Да, в городе костры вообще. Их нигде не достать. Так что можно приготовить либо в микроволновке, либо просто на плите. Многие не догадываются, но мы, в общем, идем. Пошли. Вот газ уже включен заранее. Мы обжариваем. Ну, это скучно. Ну так, ну да, я уже пожарил. Этот ролик будет быстрым. Так что... Да, я попробую это. Ну, я это приготовил не так сильно обжаристо. Но если там обжаристо что-то черное, не беспокойтесь. Будет еще вкуснее внутри. Так что пробуем. Вкусно. Да, я съел это. Я это съел. Перемещаем немного камеру. Ну и всем пока. Попробуйте. Очень вкусно. Всем пока.